Друзья, всем привет! Меня зовут Илюхина Анна, и я рада приветствовать вас на своем канале «Эфирный мир». Сегодня мы с вами, по вашим многочисленным, кстати говоря, просьбам, будем разбирать вот такую прекрасную смесь, респираторную смесь эфирных масел Бриз. Дыши. Что это вообще за смесь такая? Бриз – это запатентованная смесь эфирных масел компании доTERRA. Выпускается она в формате смеси чистых эфирных масел и во флакончике с разбавлением с базовым кокосовым маслом. Состав смеси очень классный и очень богатый. Это та смесь, которую мы с вами не принимаем внутрь, но мы ее, естественно, используем ароматерапевтически, вдыхаем, и мы наносим ее наружно. И вообще применение массы сейчас расскажу. Что в составе? Эфирное масло лавры, перечной мяты, эвкалипта, чайного дерева, лимона, кардамона, камфорного коричника и ревенсары. Это уникальное такое эфирное масло, которое у меня даже как-то было отдельно в баночке. На самом деле аромат основной Бриса это вот от, наверное, ревенсары. Аромат очень свежий, мягкий, немножко камфорный и воздушный. Просто действительно как будто вдох свежего воздуха. Для чего нам нужна эта вообще волшебная смесь? Как? Нетрудно догадаться из названия, эта смесь у нас существует для поддержания нашей респираторной системы бодрой, здоровой и классной. Так как основной элемент этих эфирных масел, перечисленных в составе, это ментол. Этим на самом деле смесь как раз уникальна, потому что у нас очень много ментола, весь ментол, который у нас в жвачках, в зубных пастах, даже вот в таких маленьких ингаляторах, это все у нас ментол искусственный. Здесь же у нас ментол чистого природного происхождения, из-за этого он вдвойне ценен, потому что он действительно оказывает положительное влияние на все наше здоровье. Эта смесь вообще со мной из моей аптечки, из моей жизни не уходит. Вот уже много лет, как только баночка начинает заканчиваться, я сразу заказываю другую. Для чего я использую? Первое и основное, которое просто вот must использовать всем, это профилактика респираторных заболеваний. Мы с вами заряжаем диффузор, когда работаем, например, и у нас просто в комнате постоянная такая антисептическая обработка и помощь нашим органам дыхания. Плюс, если мы с вами уже простыли, или если, например, мы не хотим с вами заболеть, я помню, что я весь ковид проходила на внутреннюю часть маски, капая Бриз, просто потому что это такой потрясающий убиватель бактерий, и дышать в маске, конечно же, с Бриз сильно легче, чем без него. Для профилактики мы с вами заряжаем диффузор, как я уже сказала, вдыхаем с ладони сухой ингаляцией. Можно периодически вот так вот в течение дня дышать. Аромат обалденный, прям максимально прочищается дыхание у нас. Хорошо, прям свежо. И плюс мы с вами можем, когда заходим, например, в общественный транспорт, когда просто в какой-то в помещении с большим количеством народа, мы можем капать себе каплю на одежду, испаряется очень быстро, или опять же, да, дыхание с ладошек, сухая ингаляция, это то, что защитит наши органы и не даст никаким бактериям вредоносным проникнуть. Очень классная штука. А то, что уже проникло, Бриз уничтожает без вреда для нашего здоровья. Если вы чувствуете, что уже подпростыли и как-то вам не очень, и если, например, у вас очень слабое место – это легкие, то сразу же, да, заряжаем диффузор, делаем быстренько ингаляцию с рук. Когда уже приходим домой, мы с вами разводим в пропорции 1 к 5 одну каплю Бриз на 5 капель любого базового масла. Это может быть даже оливковое, может быть кокосовое, миндальное, какое хотите. 5 мл это 1 чайная ложечка. Разводим и наносим с вами на грудную клетку и на проекцию легких, на спину. Можно также наносить в чистом виде на крылья носа, но осторожно, к слизистой глаза близко не подходите, потому что все-таки смесь у нас мятная, комфортная, и глазам может быть так, бодренько, тоже свежо. Что еще мы с вами делаем? Делаем ингаляции классические, горячие ингаляции, но здесь мы помним, что эфирные масла у нас все-таки не любят высокую температуру, поэтому нагреваем где-то
стакан воды до 40-45 градусов, капаем 2 капли бриз в мисочку, например, с вот этой нашей такой очень даже сильно теплой водой, накрываем полотенцем и дышим, закрываем глаза в этот момент, потому что, как я уже сказала, вот этот вот мятный холодочек для глаз нам не нужен. Дышим так хотя бы 3-5 минут, 1-2 раза в день. И это очень хорошо у нас работает с нашими легкими, избавляет от сухого кашля, избавляет от влажного кашля. Деткам тоже можно это использовать, более того, нужно. Маленьким детям до 6 лет мы заряжаем в диффузор и разбавление увеличиваем, 1 к 10 у нас пропорция с базовым маслом. Наносим также на проекцию легких, можно нанести на пятки, можно нанести аккуратно, также в разведении на крылья носа. Респираторные инфекции нас покидают. От них действительно гораздо легче избавиться, когда у нас есть бриз. Например, от такого, вы знаете, когда бывает сухой затяжной кашель, дыхание с бриз просто снимает вот этот вот спазм, постепенно снимает отек даже с гортани и даже позволяет избавиться от хронических воспалительных процессов в нашей дыхательной системе. Для курильщиков также берите на заметку. Конечно, кстати говоря, курильщики не очень любят аромат бриз. Вот так вот у меня такая небольшая статистика сложилась. Видимо, отбивает желание взять сигаретку, но тем не менее вот такое вот противостояние всем вредоносным процессам, которые есть в легких, дыхание с бриз, берите на заметку. Как я уже говорила, аромат охлаждающий, просто буквально такой свежий холодочек, который на самом деле актуален в любое время года. Всем спортсменам рекомендую, потому что я сама не спортсменка, делаю только небольшие тренировки. Но как же бриз помогает, когда кажется, что дыхательная система уже все. У меня много друзей занимаются бегом, и бегают они марафоны вот с такой вот бутылочкой. Глоток свежего воздуха, даже в жару, вот оно, то, что сразу пробивает. Плюс, очень я люблю в процессе занятия йогой, например, классическая, у нас дыхательная йога, пранаяма, тоже советую использовать, дышать. С ним все техники выполняются легче, усваиваются легче, если вы только новичок. Если вы уже гуру, то вы точно зацените классный эффект, такой охлаждающий. Плюс еще можно использовать также для медитации, но для медитации, наверное, не в вечернее время, потому что все-таки у нас тут есть перечная мята, которая адаптоген, но все-таки такой более бодрящий эффект дает. А в дневное время, например, медитация с утра, с бриз, то, что нужно. Но я люблю бриз не только за это. Просто всем, девочки, на заметку. Супер лайфхак. Как сделать так, что если ваш мужчина храпит, и вы хотите спать в тишине, без переселения его в другую комнату. Вообще, я купила бриз изначально для этой цели. Муж храпел жутко, и, честно говоря, в эффект смеси я верила так себе, потому что, наверное, как-то это кажется немножко магией. Но после, наверное, 3-го дня подряд использования, первые 2 дня он еще храпел, после 3-го дня и до сегодняшнего момента муж просто перестал храпеть с этой смесью. Что мы делаем? Мы с вами наносим, я наношу, конечно, своему мужу в чистом виде 1 каплю на грудную клетку. Можете наносить с базовым маслом, если так комфортнее, если кожа чувствительная. Прямо вот вы уже собираетесь засыпать, уже вот в одеялке, нанесите на грудную клетку 1 каплю бриз, и я еще также рекомендую нанести на крылья носа. Если мужчина никак не хочет, чтобы рядом с ним вот это вот где-то эфирные масла были близко, не привык еще человек, то включите диффузор. От диффузора эффект достигается чуть подольше, но надо, чтобы диффузор прямо рядом с ним все-таки стоял. От чистого использования эффект потрясающий. Действительно спокойный сон. Вот просто протестируйте и скажите мне спасибо, потому что это лайфхак, которым я сама пользуюсь, радуюсь и вообще. Я даже проводила эксперимент, те дни, когда я забывала наносить бриз, храп небольшой, но все-таки был. Как мы помним, накопительного эффекта у масел нет, тем более смесь респираторная, очень легкая, все масла здесь испаряются довольно быстро, уже на утро, естественно, не будет никакого аромата, но в момент засыпания
будет настолько свободный вот этот вот проход для воздуха и в носу, и в легких, что никаких зажимов, никакого храпа, я вам гарантирую. Просто попробуйте, чудо. Ну и как мы помним, у нас масла в смеси намного эффективнее, чем мономасла. Так случилось, что масла работают в синергии, то есть они усиливают свойства друг друга, когда, соответственно, одни в одном флаконе. И Бриз этому действительно прямое подтверждение, потому что, я говорила уже, у меня было отдельно масло Ревенсара, вот это вот прекрасное, редкое. Естественно, у меня отдельно масло и кардамона, и эвкалипта, и лимона. И ну не работают они так с органами дыхания по отдельности, как работают в смеси. Эта смесь, как я уже говорила, запатентованная смесь компании doTERRA. Если хотите ее приобрести, если вы еще не зарегистрированы, вы зарегистрируйтесь по ссылочке в описании, переходите, и вы сможете приобрести эту смесь с 25% скидкой. И не только ее. Вообще все эфирные масла и смеси будут вам доступны с пожизненной вот такой вот прекрасной скидкой и без всяких обязательств, что особенно приятно. Ну что, я надеюсь, что вам было полезно, интересно, и как минимум глоток свежего воздуха вы сейчас вот через экран немножечко ощутили. С вами была Илюхина Анна, ставьте лайки, подписывайтесь, а я уже пошла записывать для вас следующее видео. Пока-пока!